Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой. Нужно выбираться отсюда. Черт! Какого черта? Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Черт! Что это за шум? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Твою же мать! Какого черта? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Нет, нет. Что это за шум? Ну, живо открывай дверь.
ты, черт возьми?